Да поможите вернуть сметник. С такой оригинальной просьбой на хорошую линию на Венергиона свернулись жихары вёски Рудня и Вацевицкого района. Как оказалось, люди не задоволены реформами у методах ликвидации бытовых отходов. Там, где ранее был мини-полигон, сегодня ровное место. Про то, что был тут такие объект, нагадывают только рештки бытового сметя. К концу года планируется в районе закрыть 7 мини-полигонов. Ну, в Телеханской зоне два мини-полигона закрываются. Сегодня уже закрыты в деревне Рудня. Мини-полигоны находятся ближе лесного массива. И, ну, uh -huh. как-то, когда волоки нету, ветер разносит мусор и э, в лесной массив. На смену сметнику пришли 15 контейнерных пляцовок для сбора твердых бытовых отходов. Больше жигаров вёски лечат это доброй идеей. Контейнеры поставить раздельно, вот этот раздел мусора, конечно, правильно, потому что это же идет все потом на предприятие перерабатывающее и лучше перерабатывать. Али Руднянские пенсионеры с наступлением цивилизации на звыклый уклад життя не не глядя на наявность покуль мини-полигона каля соседней вёски речки. Нужна была такая свалка, лучше свалка, чем нам контейнеры. Вязковцы-консерваторы переконаны, мини-полигон закрыли дарма. Яны показывают свои подворки, тлумашить сметься столько, что за год потребна ни одна машина, как его вывести. А спалить мы не можем на своем дворе, в нас стоят стужки с сеном, и, не, и эти пожарники нам не разрешают его валить возле дома, возле сарая. А в печках? А, в печках тут мусор мы не спалим. Ну, таких от отходов, которые в контейнере особо не вопрос. Стараемся сжигать. Вот лично я, я ни разу я контейнер, например, не пользовалась. Были закуплены контейнеры, установлены. Плюс, ежемесячно, мы еще дополнительного вот для вывоза, как они говорят, габаритных мусора габаритного посылаем трактор с прицепом. И грузчик. Ждать не надо. Плюс на наших тракторах установлены видеорегистраторы. Плюс GPS установлены, по которым видно, по какой улице он проехал был ли действительно мусор. График вывоза смеси затверждается конкамом и публикуется у мясовой районцы. Как правило летом коммунальная машина наведывает везку два раза на месяц. У зиму – радей. У коммунальной службы заполнивают. Нема никаких проблем заказать транспорт для вывоза буйных оборотных отходов. але таким пытанием, як оказалось, пожилые руднянцы не задавались. Этот Давайте вопрос я ни разу раз раз не раз поднимала, сезон. не задумывалась. Вы а пробовали не вызывать, не заказывать? Никто не пробовал. А почему? Потому что сами мы возили на свалку. А что, зачем нам там машина? Как можно решить этот вопрос, на ваш взгляд? Что бы Только свалку Только делать. Свалка, чтобы... чтобы свалка была. Яму пускай копает, потом закапывают. Что ж отрымливается, что шлях до цивилизованности упирается у тупик непероодольных звышек, А может, справа у тем, что пожилым вязковцам никто не расслабляет свои часовые гопероваги и головные махшимости, какие были и застаются. Наталья Василевская, Алиса Григорчук, Юрий Титов, областные новины, и Ивацевицкий район.